Сегодня 6 февраля 22 года. Народу много рыбачит. Тепло сегодня -5. Там тоже сидят далеко, правда. Время обед, и на жерлице у меня ничего нету. Там было 3 поклевки и все порожняком. Вымотала леску бросила. И живца даже нет. Кто клюет, хрен его знает, может окунь рыбный. А жерлица далеко стоит, на сходить проверить. Поглядим, еще не вечер, живец подводится. Пьявка. Видно, не видно пьявки. Брюхо рваное. Вся в пьявках. Килошка может будет. Первая поклевка. О, 5-я поклевка и 1-я щука. Фух. Хоть что-то на сегодня, 6 февраля. Время уже 3 час. А у меня первая поклевка. Первый улов. Пойдет. Опять жерлицу. Так, собираем жерлицы. Тут, блядь, сработает, оказывается, флажок валяется в сторонке. Хуй, есть, нет? Вроде бы.
напоследок, сука. Вот это трофей. Крокодилы меньше. Не зря день прошел. Фу, здорово. А я уже орлиц начал собирать. Домой собираюсь, время 5 часов. И тут бах, такой подарок. Ну, даже больше на 3 будет. 4. Ну, взвесим. Там вот видно.